Птицы расселились по всему земному шару. Они встречаются высоко в горах и над просторами морей, в лесах и на болотах. Птицы различаются внешним видом, окраской, величиной и своим поведением. Желтоголовый королек – маленькая птичка. Длина ее тела составляет 10 сантиметров, а весит она всего 4 грамма. Колибри-пчелка – самая маленькая птица на земле. Она чуть больше шмеля. Африканский страус – самая большая из птиц. Она выше человека. Страус не умеет летать, зато прекрасно бегает. Пингвин тоже не умеет летать, но отлично плавает и ныряет. Его крылья превращены в подобие ласт. На суше пингвины передвигаются мелкими прыжками или шагом. Черный стриж большую часть жизни проводит в воздухе. На лету он охотится на мелких насекомых, отдыхает и даже спит. У всех птиц почти все тело покрыто перьями. Они не только помогают летать. Перья защищают тело птицы от холода, не пропускают влагу. Во время линьки старые перья выпадают, а вместо них вырастают новые. Тело птиц состоит из головы, шеи, туловища и 4 конечностей. Передние конечности – это крылья, они служат для полета. Ноги помогают птицам плавать, передвигаться по суше. Опираясь на пальцы ног, птицы ходят, прыгают, бегают. Зубов у птиц нет, но есть клюв. С его помощью птица добывает пищу, чистит оперение, строит гнезда, кормит птенцов. Птицы бывают растительноядные, это щегол и голубь, хищные, филин, ястреб, и всеядные, королек, ворона. Глухарь – самая крупная птица наших лесов. Летом она питается ягодами и травой, зимой – сосновой хвоей. Воробьиный сычек – одна из маленьких сов. Питается мелкими лесными птицами, зверьками, насекомыми. Красивая лесная птица сойка часто подражает голосам других птиц. Она ест желуди, орехи, ягоды, а также жуков,